Так, сегодня с Гербеста пришел вот такой вот шнурочек. Это раздвоитель. То есть, если у вас один на двоих какой-нибудь гаджет, а хочется послушать либо фильмы вдвоем, либо музыку, можно подключить двое наушничков. Разъем стандартный 3,5 миллиметра. Вот. Не длинный, где-то сантиметров, наверное, 30-25. Ну так, по виду вроде не очень хлипкий. Вот такая штучка.